третье место свишот Нау, такой, который вы видите на мне, и сертификат, который можно было заменять в магазине в первом корпусе. Давайте поаплодируем, сейчас будем... Так, Артур, у меня вопрос сразу. Если мы достанем сейчас бумажку, а человека в зале нет? Ничего страшного. Мы до свидания ему да, говорим? Нет, человек нет, человек победит. Человек забрал... Они и так много делали, а, то есть мы не увидим того, кто заберет себе билет три, если что, да? Можем увидеть, можем увидеть. Но нам хотелось увидеть, конечно. Ну давайте, давайте. Э, разыгрываем. Ну может, подожди, может быть, не твоей рукой. Ты нечестный. Нам нужен есть ребенок в зале. Нравится, выпускник на уроку, чай говорит, А ну какой бы ребенок? Я видел, как ты пиво пила. пила. Давайте ребенок. Я вас не знаю. Вы точно не подставная. Артур, ты знаешь? Она а участвует, ей нельзя. знаю. Ты участвуешь? Клянешься? Всеми руками выходи сюда. Ну, наверное, я не знаю. Пусть будет девочка, правильно? Если что, она виновата, сейчас мы знаем, ее зовут, откуда она. Потом найдете. У нас такая лотерея, интересная, да? Так, выходи, мы вы с сказали, как тебя зовут? Аня Фамилия. Аня Белогрива, ты какой? Институт? Иоанн. Я совсем не подставная. <свечес> Аня Белогривая, какая группа? Спасибо, Аня, тогда нет, все нормально. А, Аня, закрывай глаза, чтобы было все по-честному. Крути барабан сначала. Нет, пусть она крутит. Карма на ней О, вот это забава какая-то получается. А, открой ей холдеры, пусть вытягивает из не глядя. Можешь перемешать еще руками. И любой участник, кто получит свитшот. И свитшот получает. Свитшот получает. Свитшот получает номер 11. Петрош Илья. Есть, есть Илья. Илья Петрош. Спасибо, Илья. А второе место у нас жилетка на только, да. Глядя. Жилет-канал. Кто получает второе место? Второе место в розыгрыше. Жилет-канал достается номеру... Номер два Юлия Штильна. Юлия Штильна номер два. Ты тут, Юля? Нет? Вот это розыгрыш! Вот это классно! Сейчас Путевку в Рим выиграет. Путевка в Рим. И того, кто есть здесь, пожалуйста. А, давайте. Путем в РИ. Бесплатная поездка на Новый год Рим. От Авиакас Нау, от Agent Клоузес, от Правкома Нау. Номер 85, Кудринская Ирина. Есть, она тут, да? У -у -у -у! Драки, Илюшка, нести мандаринов девушке, которая участвовала в розыгрыше. И панку Рыдволова из ящика, который мне подарили на днюху. -а -а так, давайте знакомиться. Как вас зовут? Ирина, вы какой-то студ? Так, я честно говоря, это институт а навигация. Я никакого отношения к этому не имею. Какой курс? Чет Четвертый курс нет. Руслан Зарбалиев лично вынес помидоры со своей плантации. Давайте поаплодируем нашему Руслану. Он их выращивает с батей рядом с арбузами. Тебе четыре мандаринки. Пятую Зарбалиева заберешь. Скорее всего, он ее сожрал. Спасибо тебе. Так, давай все-таки. Я а, четвертый курс. Поедешь в Рим на Новый год? Конечно, сто процентов поедешь. Ничего у тебя не отменится? Там условия такие, что если ты откажешься, то это никому не передастся по наследству. Даже если напишешь завещание на Серкова Диму, и резко с тобой что случится. Нет. Ты поедешь в Рим. У тебя есть загадка. Спасибо тебе. Артур, теперь твоя очередь говорить красивые пафосные слова. Мы вложили столько бабла в рекламу. Друзья, просто верьте, что вам повезет. Спасибо. Победитель едет в Рим. Девушка отправляется в Рим бесплатно.